Моим родственникам сказали, вы готовьтесь, у него такая судьба. Ж -ж Жене моей сказали, врачи, ну такая у него судьба. Я не был на море. Ладно, не заливай. Ни разу не был на море. Не довелось, не был. Уже постучались на небеса. Буквально проводили себя в последний путь. А ты на море-то не побывал. Не успел, не вышло. Не знал, что на небесах никуда без этого? Порой человек переоценивает свою жизнь лишь перед лицом смерти. Он отчаянно стучит в небеса, чтобы вымолить еще один шанс и наверстать упущенное. Но возможно ли вообще такое? Герой нашей истории знает ответ на этот вопрос. Ну, как-то у меня была жизнь связана очень сильно с рыбалкой. Я любил рыбачить, и как бы всегда у меня была такая мечта, чтобы у меня была какая-то хорошая удочка, чтобы всегда словить какую-то большую рыбу. Дедушка один – рыбак и охотник, дедушка другой – тоже рыбак и грибник. Ну, естественно, папа, а как бы я, наверное, уже всех прошел. З раннього дитинства слава вбирав батьківську любов і настанови поважати старших, бути чесним, добрим. З 4 класу батьки відвели сина до недільної школи, де Славко дізнався про Бога. Тому хлопчик одразу вирішив для себе: він не стане палити і зловживати алкоголем, як це робили його однолітки. Чого-то досягнути в житті, добитися чого-то в житті. Ну, як би чуть позже стала вже ціль, а. Аби... Об, об семье своей, насчет жены, ну это все все были такие как бы реальные ну, цели мечты, ну машина там квартира, вот это вот как бы 18-20 лет я уже начал ставить такие вот маленькие как бы ну не совсем маленькие цели. Все сталкивалось к тому, что есть на небе Бог. Вот у меня как бы каждая мелочь она всегда подчеркивала то, что есть Он. Вот были такие случаи, когда вот, когда я помолился, Бог всегда мне давал я такого на по маслу, научение, улюблена работа, справжняя богатень. Алина молодой и корпит славу с первой из Она понимала, она могла пообщаться, она могла рассказать, поговорить, послушать. Вот, вот первое, что вот как бы меня привлекло в ней, это вот ее как бы внутренний человек. Познакомились мы осенью, предложение я сделал зимой, а свадьба была весной. Слава вважав себе щасливчиком, не п'є, не курить, з усіх боків позитивний. Ставалося, сам Бог на його боці. Чому би ні? Славко й не помітив, як упевненість переросла в самовпевненість. Після хтось дідав, старався і от приписував всі успіхи к самому собі. это я захотів, это я сделал, вот это у меня получилось, вот это я такой хороший. Після весілля молода сім'я перебралася з провінції до Києва. Святослав вступил в Университету за специальностью электротехнологии. все на работу. И ничего не беды. Просто заболел живот. Это было пятница, после обеда, где-то ориентировочно два часа, может быть, дня. Мне просто заболел живот. Я был на работе, он заболел. И боль начиналась такая вот сразу легенькая, потом сильнее, сильнее, сильнее. И когда я уже приехал домой, сам на машине приехал, Вона була ще сильні. Ну, ночі ми при немножко еще потерпел. Думав, може, пройде, може быть, что то съел. Такое вот. А с утра вже ми вызвали таксі, тому що я сам сам я вже їхати не мог. Ну ну нікак. Спочатку ні у лікарівні у самого Святослава не було сумнівів. Це гострий напад апендициту. Неприємно, але виліковано. Однак хірурги й уявити не могли, що знайдуть під час операції. Першою відчула біду дружина, яка чархувала в коридорі під дворыма операційної. Первое время я очень переживала. Я не знала, что с мужем. Мне было очень-очень тяжело. На сама медик, лор, врач лор. Так она уже понимала. В то время час идет, второй идет, она уже начала понимать, что у меня что-то не то. Потому что час, второй, третий, операция первая была три с половиной часа. Вот когда мой хирург вышел, вот ну, это надо опять же, насколько она мне говорила, что он вышел и сказал, что вот там вот такое рычище. То есть они меня, они, а когда они меня разрезали, там увидели опухоль. Опухоль была большая. Это примерно ну, вот, как, как голова маленького ребенка. Прожили два года, любим друг друга, только поженились, молодые люди. Він ні на що не жалувався, йому нічого абсолютно не боліло. І тут вдруг на фоні повного здоров'я. Коли Святославу озвучили діагноз, його життя розділилося на до та після. Хлопець, який раніше рідко хворів, навіть з застудами, відмовлявся вірити у вирок лікарів. Два года жонатий чоловік в житті все було добре, 28 років, приходить к тебе за відділенням. Врач і говорить: родственники, вы уйдите, мне надо с ним поговорить. И вот когда она тебе просто в лоб тупо говорит, вот так прямо, знаете, Слава, у вас очень сильная, очень тяжелая болезнь, у вас практически нет шансов. Но ваши родственники хотят вас лечить. Вот это она мне сказала, вот как я вам сейчас. Только она не договорила, потому что я ей сказал, это не вам решать. Сколько мне жить? И какая это болезнь? Я отсюда выйду полностью здоровым человеком. Без абсолютно любых сомнений я это сказал. На что она мне сказала, хорошо бы было, но вы же понимаете, эмоции передать просто невозможно. Это были не эмоции, это были страшные эмоции. То же самое и жена. Она сильно переживала, она плакала, мама плакала, папа сильно плакал. Ну, в это время, когда мне сказали, что вам осталось. Там непонятно, сколько, у вас сильная болезнь. Это было не самое худшее. Худшее было еще впереди. Если бы в тот момент, Слава знал, какую боль ему придется пережить, вероятно, он бы струсил и перестал бороться. Но мысль о Боге, который всегда был настолько верен, удерживала парня от пропасти отчаяния. Можливо, вы так само, как и наш герой, сегодня боретесь с смертельной хворобой. Можливо, вы хотите допомогти близкій людині, але не знаете, чим. А може, ваше життя давно втратило свій сенс, і вам здається, що смерть це єдиний вихід. Не здавайтеся ми хочемо допомогти вам. Зателефонуйте нам прямо зараз, щоб отримати необхідну підтримку. Скористайтеся шансом змінити своє життя на краще. Діагноз онкологія практично всі вас як приговор. Когда же Святославу удалили Саркому, он поверил, что сможет победить болезнь. И вопреки неутешительному прогнозу врачей стал ждать чуда. С каждым днем состояние ухудшалось очень сильно. Я человек по натуре, я очень терпеливый человек. Просто ну тот, кто меня знает, тот знает. Много можно терпеть человеку, но есть мера. Если кто-то думает, что можно подойти к онкобольному, которому осталось неделю или две, его как-то поддержать морально, это абсурд. Его нельзя никак поддержать морально. Это человек, который уже либо он понимает, что он будет жить, потому что верит, будет, будет жить, либо он уже сдался и понимает, что он уже будет умирать. Святослав не хотел помирать. Оскільки лікарі свой вердикт вже вынесли, він просив зцілення у Бога. Після жорсткої хіміотерапії Славко чекав поліпшення стану, але температура, як і раніше не падала, біль посилювався, і хлопці відправили на додаткові аналізи. У рентген кабінеті Святослав не витримав він зрозумів, що не може більше терпіти, ще трохи і припинить боротися. Незважаючи на лікарів і дружину, яка була поруч, Славко увесь голос став кликати до Бога, стукати у небеса. Я просив уже Боже. Ну... ну зачем больше? Нельзя, ты, ты же сказал. И когда я пошел в тот кабинет, когда я там сидел, когда я ждал, вот я как сейчас с вами общаюсь, услышал голос. Ну, первый, первый раз, когда он прозвучал, он прозвучал, Славик, не бойся, я с тобой, у тебя будет все хорошо. То есть я как бы, ну, спросил у жены, ты что-то слышишь? Ты что-то слышишь? Она говорит, нет. Я говорю, ну как, ты не слышишь? А он другой раз звучит, Славик, не переживай уже. Я с тобой, у тебя будет все хорошо. Но я опять говорю: ты слышишь или нет? И тогда я понял, что это говорилось именно ко мне. И это было не сердцем, это было не умом, это было в ухо сказано. Это было сказано, звучало просто в комнате. Потому что я слышал одновременно врачей, я слышал жену, и я слышал вот этот голос. У цей момент у души святого слава стався переворот. Вин зрозумів, что сам Бог обещал ему исцеление. И теперь, что бы не сказала лекаря, Вин будет Я сказал для своей жены вот сейчас я все знаю, что ну, все будет хорошо. Ну как бы, ну я это сказал, ну, потому что он проговорил, он говорит, ты не переживай, ты не бойся, я с тобой, у тебя будет все хорошо. Но это было еще далеко не хорошо. то время, вот за этих вот три недели, когда лечили, у меня выросла еще одна опухоль. На мне выросла вот здесь вот правая как бы забрюшенная полость. Она проросла ну, с самого паха и в капсулу почки. Нова саркома, яку виявив рентгенівський знімок, була в кілька разів більше за першу. Пухлина була настільки величезною, що лікарі відмовилися її видаляти. Моїм родственникам сказали, ви готуйтесь, у нього така судьба, Ж -ж жене мої сказали, врачі, ну такая у него судьба. Может быть, неделю, может быть, две. Она проросла, вона твердая, вона как там тело вони сказали, не помню как. І все. Ну, это вони сказали. Они поставили точку в моей жизни. Важко уявити, що може витримати людина. Оперативні втручання без наркозу, і хіміотерапії відняли у Святослава останні сили. Але волю и веру зломаты не смогли. Я все равно верил. Верил и все. Я допускал, пять минут я переживал, я плакал. Было очень часто, что я рыдал, потому что было настолько сильно больно. Больно было настолько сильно, что терпеть это невыносимо, сильно больно. Проходило буквально пять минут, и я опять говорил, Боже, ты мне сказал, нет в медицине понятия, Бог исцелил. Ну, в житті воно є. Святослав не просто вірив у своє зцілення, він і говорив про це оточуючим. Як смертнику йому не суперечили, за весь час хвороби близькі Славка жодного разу не виказали своїх слів. Мама, жена вже мої пресвіті, один другий, не приїжджали прощатися, як би со мною. А я говорю: а, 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 а чого це ви, а почему це ви такі от всі от такі от. Так со мною ж Бог проговорив. Ну і мені розрішили все скушать, тому що. мол волю умирающего человека надо ну, как бы давайте то то что он захочет ну они мне дали представляете вот после такой операции вот такую тарелку жареной картошки с лучком и плюс две конфеты шоколадных вкусных таких. на третий день я уже сам мог подняться и мог примерно два или три часа походить посидеть то есть вот так вот и когда мой врач мне делал Когда він делал, на мою опухоль, він підійшов к моєї жінки і нецензурно сказав їй: Я не знаю, що це з ним твориться. Я в цій медицині вже не розумію, але опухоль у нього кудись дівається. Святослав Гуменюк переніс чотири операції і шість сеансів хіміотерапії. З того часу минуло 4 роки. Він повністю відновився після хвороби і веде повноцінне життя здорової людини. Святослав славу певный. Вин выжив, чтобы иншим иным про Божью силу, про те что Бог действительно есть и Вин может вретувать. Когда я лежал, я мог мог просто сказать Боже возьми к себе, мог пойти к нему. Но когда я смотрел на на моих близких, я понимал, а как же они останутся без меня? Это все. А какое свидетельство будет для моего папы, который неверующий? Какое свидетельство будет для папы моего жены моей жены, а для всех остальных. А какое? Люди сказали как. А, ну, он не пил, не курил, он всегда был примерным, он всегда был верующим. Ну и что? У 28 лет от рака умер. Да какое свидетельство? И вот как-то так оно получалось, что, смотря на все это, это не давало мне права пускать руки. Я их не пускал. Я стоял до последнего, стоял. Я думал уже не там, что будет болеть, не будет болеть. Я уже думал, как я буду всем рассказывать. Я вот я папе говорил, папа, ты ты посмотришь, потому что мой папа сильно переживал. Он, как моя жена сказала, как я видел, он сказал, что ну, как, если Бог поможет, так я буду молиться и, и брошу вообще пить не буду, курить не буду. И после того, как Бог меня исцелил, он за неделю бросил курить. Вот сейчас два года, он ни разу не закурил. Писание говорит, вера от слышания, а слышание от Слова Божьего. То есть, когда человек слышит, что Бог говорит в его личную жизнь, лично, в видении, либо через чтение Слова Божьего, и, и принимает это верою, и тогда Бог начинает действовать в его жизни. Это и произошло в жизни нашего героя, когда он в молитве просто возопил к Богу, и Бог ответил, не бойся, я с тобой. Зиткнение с реальной Божьей силой перевернуло жизнь Святослава на 180 градусов. И он научился ценовать то, что раньше воспринимал как належное. Я начал ценить каждую мелочь. Вот когда я приезжал даже на ту же рыбалку, на которую я раньше приезжал ну, здоровым человеком, я просто приехал, удочки забросил, все, клёво, а вот сейчас это совсем по-другому да ты приезжаешь ты ты понимаешь насколько это это счастье это простое человеческое счастье это порыбачить здоровым человеком когда ты понимаешь что могло бы того не быть вот ты тем дорожишь сильно дорожишь кто-то ошибается прощаешь закрываешь на что-то глаза начинаешь ценить время каждую минуту, Когда мой муж заболел, я даже в мыслях себе не допускала того, чтобы его бросить, потому что я его очень любила, люблю и буду любить. Сегодня Святослав, як і колись, ходить рибалити. Разом з дружиною Аліною мріє про дітей. У його планах розповісти якомога більшій кількості людей про те диво, що трапилося з ним. Поворот на 180 80° він произошёл. В першу очередь, коли коли Бог проговорив. Вот этот В тот момент я начал понимать слова: не переживай, не бойся. Они были сказаны на всю мою жизнь. Вот часто в своей жизни мы постоянно чего-то боимся, мы, мы переживаем, мы хотим что-то что взять, то, что мы не можем поднять. Вот, вот мы не понимаем, что мы сами абсолютно в этой жизни ничего не решаем. Абсолютно. Мы все, когда здоровые, когда мы, у нас все получается, мы думаем, что мы, мы какие-то вот такие вот мы кто-то. Мы вот. Вот как-то оно, какая-то, может быть, маленькая мания величия у нас есть у всех людей. А вот после того случая я вот постоянно ставлю себя намного ниже перед Богом. Я настолько ставлю себя ниже, я говорю, Боже, я перед Тобой, это как, я не знаю, как песчинка. Так что надеяться только надо на Него, верить, потому что Он есть, и Он доказывает то, что Он есть. Вот мы и приехали. Кстати, я понял, бояться глупо. Герой нашей программы достучался до небес и смог повернуть свою жизнь на 180 градусов благодаря вере. Это возможно и для вас. Если вы утратили смысл жизни, если вы жаждете перемен, если вам одиноко и страшно, не отчаивайтесь. Позвоните нам прямо сейчас. Мы хотим помочь вам. Используйте свой шанс изменить свою жизнь к лучшему. Інколи життя заганяє людину у глухий кут, і нема куди тікати. А в як мужчини і жінки, або любимого і любимої, ми забули взагалі. Наркотик Заміщає все абсолютно. Ми були просто напарниками в тому, що ми крутимося возле наркотика. Реальна історія протистояння: жити чи виживати.